Good morning guys, for today's video. Napakarami namin dito, napakaraming training. For today's video, ito yung aming activities ngayon. Mag-angat ng cowl ng Mercedes-Benz. Napakaraming training, halo-halo. Iba't ibang lahi yan guys. Angat ng cab. Смотрите, вот она. Off, on. Pag yung manual. Pero mayroon din siguro ano. Here, close, down, up, down. Если мы неправильно поставили ее, просто не будем поднимать. Значит, сделали все, будем поднимать все раз. Если поднимемся, смотри, чем длиннее монтировка, тем есть вытащи монтировку. Не надо так смотреть, ты поднимай. Вот здесь увидишь, поднимается она или нет. Вот, все. Mano-mano, manual. Монтировку длиннее сделай. Manual. Yung angat muna siya bago tutuwad. Naman ng motor. Она сама поднимается. Motor to, no? Siguro pagka ano ko lang. Tagal wala ditong Marami kami ngayon guys. May mga bagong training din. Oh, testing. Okay, testing Foreman. Parang nag-ano ka lang ah. Parang pose lang yan eh. Parang nagbubomba lang ng puso ah. Dami namin guys, may mga bagong training din ngayon. Hindi mo pag masakit yung bewang. Iba't ibang lahi. Ito yung activities namin ngayon, mag-angat at magbaba ng kabina. Change. Oh, ano nangyari Foreman? Sumakit na yung baywang. Okay. Hindi na ako susubok dyan guys. Kayo na susubok dyan, magbi-video lang ako. Oh, your money is Too much money ha? Too much money ha? oh, ikaw na. Oh. Para ka nagja-jack ng loaded. Mabigat din. Ay, matanda na kay makunat. Foreman, makunat ba? Matanda na, makunat. Bakit? Para hindi nahuhugot. Babalik ka rin niya. Okay. Pwede rin. Ang tagal mag-angat ng ulo nito, mano-mano pala. Next. Okay, kayo na. Magbi-video lang ako, Panuorin ko na lang sa video ko yung ginagawa niyo. Dapat tatanggalin yung mga gamit. Okay. Tataas pa ng gusto eh. Ganyan din sa Hyundai at saka sa Hino. Talagang nakatuwad talaga yung ulo. Open. Problem. Oil, water, new telephone, video, manager, mechanic, come you, change.
You photo, finish. No filter, no oil, no water change. You photo, video. Send to manager. Send to the Для manager. чего мы поднимаем кабину? Нам нужно сделать видео или фото, если вам что-то лопнуло. Вы подняли, видите, здесь бежит вода. Значит, видео сняли, отослали менеджеру, чтобы наши специалисты не ехали 300 километров без запчастей. Они приедут, и у него нету шланга, который у тебя лопнул. И опять 300 едет туда, 300 сюда, 2 дня ездит только. Вы подняли, залезли, сфоткали, видео сделали, отослали, они приехали, вам поменяли. Если не поменяли, значит, приедет тягач, куда-то вас сервис отправит. Кабину всегда поднимаем. Open, full. No, here, you have hamburger. Pit-pit ka, pit-pit. Hamburger. Hamburger, sandwich, sandwich. Рискуем жизнью. Фильтр воздушный. Сейчас, фильтр. Фильтр. Filter. You no change. 1 year, change FC. Oil, Pimis. air, фильтр. Один раз в году, 120 тысяч, меняется все полностью. Воздушные, масляные, топливные. Это на 120 тысяч выдерживает это все фильтра. Когда меняется масло, меняется все фильтра. 6 фильтров на Мерседесе, все поменяли, целый год едете. Не надо вам, да. Нет, вы сами только рулите. Есть специалисты, есть механики, есть люди, которые наблюдают, когда заканчивается ресурс масла, они звонят и говорят, едем на сервис, меняем масло. Вы приехали, чай попили, 2 часа, все заменили вам, вы едете дальше. Когда на яму там загоняйте, наши спецы проходят с бумагой такой, ТО, с конца до переди, пишет, колодки остались 50% или 70%, или меняет. Покрышки там 3 миллиметра, 5 миллиметров, или меняет. Все за вами посмотрели и выпустили вас дальше работать. Что надо, заменили. Вот так. Если что-то у вас по дороге за месяц, вы когда едете, вы на бумажке себе пишите, плохо чистить дворники. Там надо подварить что-то, надо заменить то, что вы не можете. Там есть боковые лампочки. Простые лампочки вы поменяйте, а боковые уже надо электрик. У вас не будет их таких лампочек. Значит, на бумажке записали список, что вам надо делать, неисправности. Приехали, когда уже на сервис наш, у нас их 8 там, и в Франции, и в Германии, и в Бельгии полно. И по вашему этому, они делают то, что надо, и еще ваши все заявки тоже там решают. Ничего не скажете, будете ездить лысыми покрышками, потому что вы выезжаете на полгода, и кто к ней подойдет, кроме вас? Никто. Никому не говорите, значит, никто и не знает. Все думают, что у вас там все идеально. Вы должны сами говорить, что плохо. Ага, так, идете на другую сторону. Go to the other side. Oil, дизель, мазут, фильтр, дизель, помпочка, помпа, фильтр для очистки. Контакт. Контакт now. Дизель here. Pump. Контакт, дизель. Pag may hangin yun, Here фильтр. Дизель. Finish. Finish. Empty.
Pag naubusan ng diesel, Finish. bomba. Problem. No. 200 liter minimum. 200 liter minimum. Thanks. Here, you problem. Money, you. Джиза. Будет вам штраф. Если вы едете до Победного, тогда вы, как инструктор говорил, приедет пожарники, бензовозы, полиция, штрафы по 10 тысяч евро вам заполнят полные баки. Не допускайте минимум там 200 литров, вы уже должны предупреждать. Да, чтобы залили минимум. Так, можете сфоткаться, селфи сделать. Мотор миллионник, без масла, кроме в одном месте. Фото, менеджер, you go, бензин, ставь бензин, так что? Менеджер, money, карта, Kwarta. 4 литр, 3 литр, Magdagdag. все. Тикет, фирма, no ticket, no money, you money. Ah, okay. Resibo, receipt. Телефон, фото. Yes. No Take a picture, problem. no? Picture only, send to manager. Here have R. Here. Wait. Panghangin. 17 метров. 17 meter. Вот это туда. Контроль. Контроль. Okay. Temperature. Нормаль 9 бар. 9 бар, 9 бар. 9. 9. Okay, 9. PSI 130. 30. 30. 130. 130 PSI. Okay. 130. 30. PS. 130. Okay. Давай трейлер. Trailer. Мотор старт. Okay. Мотор 11. 11. 11 бар. Мотор have 7 5 бар. I know. Okay. Нормаль. 11 11. 9. Заведи мотор. Start motor, start. Заведите мотор, старт. Start. Start motor. Open. Yeah. Open. Strong. Yeah. И wait. Strong. Okay. Одевай сильно и держи. Восемь. Ну, нажми ручку и пускай. Если там есть. 9. Окей, 9. 9. You sleep, finish, control. No lunch time. 12 o'clock, 9 o'clock, 8 o'clock. Morning control. Call. Тире, call. Control. Нормально. 3 o'clock driving, control. 11, 10 bar. Sama. Испания, Италия, плюс 40. 40. Айна, Филиппина, Испания, Айна. Плюс. Контроль, no, 11 o'clock. Morning control. No. Red. The red. Yan yung pula.
Ah, okay. Diyan yung hangin niya. Да, здесь, на раме. Проверим эту машину. Okay yung hangin niya dyan. Man. Заведи мотор. Okay, start. Да, это.